У нас размеры беседки этой 4,5 на, по-моему, даже 9. Точно не помню проект. Вот. Баня у нас размер нестандартный. Грубо говоря, 6,5 на 6,5. Но там размеры примерно 6,45 были на 6,65. Под баню и фундамент под гараж были смонтированы заранее. Был перепад по фундаменту. Фундамент был кривоватый. Вот. Мы сделали от себя кирпичную кладку и кирпичной кладкой вывели в ноль. То есть как по бане, так и по гаражу. И при этом кирпичная кладка, она тянет на себя влагу, то есть, наоборот, забирает влагу, разделяя дерево и бетон. И при всем при этом у нас по кирпичной кладке сделана гидроизоляция. Причем на гидроизоляцию мы брали не рубероид какой-нибудь там, а у нас идет технониколь бикрост, либо биполь. Это толстая такая битумная прокладка для наплавляемой кровли.